Написав, значить, це вже другий варіант. Перший варіант я назвав дуже скромно. Я назвав його так. Мені аж нічого не треба. Але коли я послав у редакцію, так я побоявся, вони подумають, що мені і грошей не треба. Я придумав другу назву, значить, ночі безсонні, ночі безумні. Така нейтральна назва. А чого я назвав ночі безсонний? Тому що я писав в безсонну ніч. За стіною сусідська дитина плакала, не давала мені спати. Таке вредне дитя, знаєте, всю ніч. Плаче й плаче. Ото всі пісні, значить, проходить така основна ідея. Любов до дітей. I, a, a -a. Я, я забув сказати саме найголовнішу справу. Я ж написав це все українською мовою, по-українськи написав, а штепсель зробив переклад. Да. Переклав гениально. Я вам, я вам честно скажу, что его переклад Краще, чем мой Что правда, то... В полночь наши дети спят, В полночь спят все наши дети, Они а наши дети, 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 не наши дети. Здорово, кланяйся за штерсы. Да, кланяйся. Провалились с твоими детьми. Так, песня у меня разрахована на шаленный успех. Но что-то я этого бешеного успеха не чувствую. То, что ты погано спевал. Я тебе сказал, спевать надо хором, а ты спевал соло. А как же я один буду петь хором? И будем спевал скучно, нудно, заснуть можно. Mm, Эта колыбельная песня полагается спать. А, а у меня такая бадера, знаете, Колыскова. Наша колыбельная должна будить. Mm. Ничего, ничего. Вот мы вам зараз заспеваем хором, и все это будет... Давай, ухвалять. давай. Песня для смешанного хора с оркестром. Ночи безумные, ночи без сон. Наши дети спят, в полной спят все наши дети, а не наши дети не спят, эти дети не наши дети. Коробка. Переклад поганый. Вот в оригинале было здорово, перекла уже не годится. Нет, нет, вы попробуйте перевести эти стихи. Стихи! В четырех строчках пять раз слово «дети». Только и слышно «диты, диты, диты». А куда же их дети? Это же детская песня. Это плохая детская песня. А где твои творческие удачи? Будут. В том-то и дело, что их нет. Сядь и да напиши хорошую детскую песню. А мне одевать девать буду? Выбросить надо. У -у -у. я же гонорар не одержу. Одержу гонорар, выкину. Куда еще ее девать? А, вот я знаю, чего не выстачает. Нам треба режиссера. Если бы режиссер нам показал что-нибудь. Ну, ладно, ладно, а, а мы с ним без режиссера живем. Сейчас удержу. попробуем спасти твою плохую песню. Тут, понимаешь, надо что-нибудь такое придумать. Что ж ты придумаешь? Что, если мы это слово «дети» заменим каким-нибудь выразительным жестом? Каким жест? Ну, как маленьких детишек на руках держат. А -а -а. Вот так? Так, так. Давай заменим. Давай, Штепсель, выручай моих детей, пропадают. Прошли. В полночь наши спят, в полночь спят все наши. Они наши, не спят эти Если бы еще какое-нибудь слово выкинуть, так оно еще лучше было. А какое слово? Полночь. Литературный штамп. Правильно. Вот так покажем. Мы часы еще шажу разбираться. Фу! Наши спят. Фу! Спят все наши. А не наши. Не спят эти. Не наши. Давай и наши выбросим. Выкинем наш и не наши Правильно. Давай покажем свою глубокую принципиальность. Не вашим и не нашим. Так, значит, наши показываем вот так, так. а не наши вот, вот так. так. Прошу. Фу. Спят! Фу. Спят Фу. все! А! Спят эти! Вот что значит работать над собой, а? а зачем нам петь спят? Вот так спят Оп, все и все